Вот вы говорили, да, об обслуживании. А скажите, отрывание платежей вид на Прием платежей. Прием платежей. Да. То есть он у вас э, бесплатный? Прием платежей в нашем банке имеет такой подход, как индивидуальный. У нас есть общий тариф, который принят специально для ОСББ и ЖСК. Вот у вас всех были розданы презентации, там именно стоимость по приему платежей описана. Но если ОСББ и ЖСК обращаются к нам с индивидуальными какими-то предложениями, то мы рассматриваем, у нас более 50% ЖСК и ОСББ работают с нами на индивидуальных тарифах. То есть, в принципе, это 1% и он разделяется, нет, либо, нет. либо это жильцы платят, да? 50 на 50. Либо 1% жильцов, либо 1% Нет, идет в свой Не 1%. Посмотрите. Меньше? Меньше. Хорошо. Так, еще вопрос такой, значит, по поводу, вот, э, все банки говорят о кредитовании. Вот, и только Альфа-Банк предоставляет до СНД абертрафт на счет. И, честно говоря, ну, меня удивляет, почему остальные банки такую возможность не предоставляют. Ну, я виду представленные здесь. Ну, я одну могу сказать. Берите и считайте. Берите, считайте, посмотрите. Приходите к нам, я посчитаю, вам дам расчет. Вы посмотрите, какой-то более выгодный банк. Приват, наш там, или Укргаз, или еще. То есть это... Хорошо, хорошо, представительство еще в Донецке у вас есть? В Донецке нет. Хорошо. Вопросов к вам больше нет. И вопрос по значит, 1С дополнений. Значит, дополнение и решение, вернее, 1С, бухгалтерия, работает самостоятельно, вот это ваше дополнение для ОСНД, или на базе 1С бухгалтерии? Это самостоятельное решение, которое полностью Универсально можно выгружать информацию в бухгалтерскую систему в 1С-бухгалтерию для предоставления дальнейшей отчетности. Но я знаю, что, ну, во всяком случае, на нашей практике в Одессе многие склонны ОСМД автоматизировать сначала оперативный учет, а потом уже пользоваться бухгалтерской системой. То есть для того, чтобы приобрести нашу программу, не надо покупать бухгалтерию в обязательном порядке. Это отдельный продукт, он самостоятельный. Он готов к эксплуатации. то є коробочне версія. ему. Прошу питання. Микрофон. зараз дякую. У мене декілька дуже коротких питань. Ви по 1 з дуже багато говорили, не назвали найважливіше. Скільки коштує програмний продукт і річне обслуговування ідею? Дякую по метабанку. Скажіть, будь ласка, всіх точно цікавить структура власності вашого банку. Звичайно, якщо ОСББ довіряє вам гроші, б бути впевнені, що вони не зникнуть. Кінцеві власники вашого банку. Друге питання. Ви пропонуєте клієнт банку? Це застарілий інструмент. Сьогодні сучасний інструмент це інтернет-банкінг, який дає можливість. Користуватися рахунком, керувати рахунком з будь-якої точки, чому не пропонуєте. Якщо пропонуєте, то скільки коштує? І останнє ви пропонуєте фактично депозитний рахунок з поповненням на ремонтний фонд і все інше, але тим, -тим чином жодних відсотків на залишок не нараховуєте. Можете пояснити логіку вашу дякую. Четыре питания. С чего мы начинаем? Да, починаем... С, С Стоимость программы. Программа выпускается в трех версиях. Стандарт, проф и корп. Стандарт – это программа на одно здание. Проф – это программа на 10 зданий. И корп – это программа без ограничений. Мы привязались к зданиям, потому что это наиболее… Логический вариант, потому что в каждом здании может быть различное количество лицевых счетов. Первая версия стандарт, ее стоимость 2880 гривен, стоимость проф, ее она до 10 зданий, стоимость ее 8400 гривен, и без ограничений обычно это для муниципальных организаций интересно. 25. 1800 гривен. То, что касается информационно-технологического сервиса, это программа оперативного учета. И в отличие от бухгалтерской системы, она не требуется в постоянных обновлениях. То есть подписка на информационно-технологический сервис ⁇ это лишь ваша необходимость, либо ваше желание. Стоимость подписки сейчас разделены на две подписки. Есть и ТС Проф, есть и ТС Техно. И ТС Техно – это предоставление только обновлений и а, единоразовая в месяц консультация. А, в полгода 1224 гривны. А, то, что касается Проф, а, стоимость и услуг на порядок больше я могу предоставить эту информацию, если вы подойдете к стенду, ну, наизусть просто не помню, потому что там есть на месяц, на три месяца подписка, на полгода и на год. Так, шейки, все пытания. Да, Ваша да? Так Я пытаюсь тебе про бухгалтерию. Значит, по поводу собственников, это не является закрытой информацией. Пожалуйста, заходите на наш сайт, вы посмотрите. Я не буду называть фамилии. Там все четко, чтобы не ошибиться, кто какой доллар владеет. Я думаю, что 20-летний опыт показывает о том, что мы никуда не делись с рынка Украины и не собираемся с ним уходить. У нас все нормально и с точки зрения ликвидности, и финансовой стабильности. Значит, по поводу.. Ремонт резервный специально. Этот счет нужен для анализа. Никто не запрещает вам эти денежные средства проводить через этот счет и потом отправлять на вильную депозитную линию. Но с точки зрения анализа именно ваших оборотов, которые направляются на ремонты, так удобнее. Вот и все. Просто для вычленения. И он очень достаточно дешевый и, по-моему, нормальный. Дальше. По поводу интернет-клиент-банка. Я помню, записала. Значит, по поводу интернет-клиент-банка. Он будет в нашем банке представлен. Но сейчас, знаете, на рынке ОСББ ЖСК в большинстве строев СТАЮ... 50 на 50 это ну даже большая часть это все-таки пенсионеры и пенсионерам достаточно председателя я хочу сказать и бухгалтера поэтому им достаточно клиент банк и на бумажных носителях потому что многие даже любят просто прийти в банк пообщаться но интернет клиент банк будет все так прошу. так что экономика у меня да, до банки или до Волонтері немає, це зрозуміло, і це перспективний ринок. А ось питання, яке представив Віталій Панасюк, для мене дуже таке складне, можливо, дещо по уроцькі сторони. У мене вам два питання. Перший це вопрос по ніше, по якому ви ніше працюєте, поговорити німту по тому що в нас є зама. уже клубного типа, которые нужно не столько деньги, они за деньгами будут стоять, они будут э, требовать э, им нужно качество. Есть, наверное, средние, есть у нас так называемые говорит, щелки, бабушки, которым, э, ну, как бы, они могут вытянуть того качества, которое вы можете дать. А у вас что, разные подразделения или вы какой-то на среднем? Вот для меня вот это не совсем понятно, какое качество будете давать на выходе. На средний, э, это эконом, средний или вы. И третий вопрос. Второй вопрос. Это первый вопрос. А второй вопрос у вас там на я видел значок, который автомобиль. И то, что вы готовы давать какие-то логистические услуги. И если есть, я бы хотел бы поэтому более конкретно потом с вами поговорить. Спасибо, Спасибо. Спасибо за вопрос. Что касается ценообразования и для кого мы работаем, все очень просто. Есть тендеры, есть государственные тендеры, муниципальные тендеры, есть запросы. От СББ есть запросы от районов, от университетов, от больниц, от детских садов. Приходит запрос, мы делаем расчет, делаем так называемый технический аудит, уезжает группа специалистов и говорит, что в соответствии с вашим запросом вот эти и эти услуги, например, поддержание санитарии и гигиены по такому стандарту, поставка расходных материалов в таком-то количестве, такого-то качества, охранные услуги, диспетчеризация круглосуточная такому-то стандарту реагирования на аварии или либо дополнительные заявки с такой-то скоростью мы выполним за такие деньги. Дальше, если это открытый тендер, там, неважно какой тендер, выбирают лучшего поставщика, не обязательно, что это мы выиграем. Вот, если это частная компания или УСББ, мы садимся за стол переговора, мы выясняем, а, а надо ли а, так много сервисов, надо ли так много услуг и как это дело удешевить. Значения нету. Пятиэтажка — это без лифтов, хрущевка старая. Вот. или это новый дом. Есть вопрос в том, как нам вписаться в самый-самый экономный режим. Наш бизнес относится к лоу-косту, у нас средняя норма рентабельности от 5 до 7 процентов. Если мы не можем вытянуть обслуживание одного дома, мы идем на переговоры с соседними домами, с ЖЭКами, ЖЭКи, там они называются, там эти коммунальные предприятия проводят тендеры, залучают, привлекают нас к выполнению разного вида работы. Таким образом мы действуем либо по территориальному принципу, либо по специализации. Что касается значка автомобиля, у нас действительно в группе есть услуга доставки там, расходных материалов, строительных материалов. Это субуслуга, услуга которая нам самим нужна внутри группы. Вот Она работает э, как с лицензией на перевозку пассажиров, потому что мы доставляем большое количество людей к месту выполнения работы, так и обычные грузовые, которые сейчас не требуют лицензирования. То есть территориально мы покрываем всю Украину. Будет вопрос, как бы сядем, обсудим. Я думаю, детальнейший уже за убитом. Сейчас останней питание РП, дуже активный сегодня мы слово перед убитом. Питання до 1С. Буде три питання. Питання перше. Скажіть, будь ласка, у вас написано було на слайді, що ви розраховуєте вартість ну, тарифів. Це означає, що ви, ну, я прочитав таке слово. Ви допомагаєте ОСБП, наприклад, сформувати на основі там, різних затрат, які приходять до них по документах, фактично наповнення затратної частини і потім на основі її виводите. Тариф. Чи ви просто дозволяєте забити вже встановлену цифру і таким чином нараховувати? Так, да, Наша програма дозволяє встановлений тариф Все в програму. Ну насправді дякую. Тобто, ви не врахували варіант бюджетування. Питання: друге: яким чином. В залученні до е, вашої програми самі учасники процесу, тобто е, члени ОСББ, і як вони можуть бачити те, що відбувається в ОСББ, Наприклад, яка є візуалізація у вас? Чи може член ОСББ зайти е, там в е, вікно і побачити, наприклад, стан платежів по будинку, стан платежів по своїй квартирі? Чи ще, що, ще, Ну, ви розумієте, тобто, який є зворотній зв'язок і можливість спілкування з усіма мешканцями будинку чи будинків? Це друге питання. І, і останнє питання, чи ви потребувалися в програмі про таку штуку, як забезпечення знову спілкування, там спілкування, якісь форуми, там, можливість обміну повідомленнями між персоналом, який обслуговує і загальні інженерні мережі, і мешканцями. Все, дякую. Наше решение предназначено для начислений, удержания взаиморасчетов. Есть функция, которая позволяет выгрузить необходимую информацию, которую можно видеть каждому из жителей. То есть это свои начисления, свои взаиморасчеты. Можно ввести показания приборов учета. Но это все делается с помощью дополнительного сайта, сайта для ЖКХ. То есть если есть такой сайт, то мы можем выгружать информацию непосредственно на сайт. И, в сайте, и на сайте, в зависимости от его варианта, то есть есть несколько шаблонов этого сайта, можно рассчитываться непосредственно онлайн со своего кабинета, смотреть свои начисления, ну, взаимодействовать. То есть есть возможность вести открытый форум. То есть с помощью сайта, который обменивается с нашей системой, вернее, информацию получает из нашей системы, можно организовать и диалог. Сайт ⁇ это разработка партнера компании Сингри. У них есть несколько шаблонов разработки. Можно с ними пообщаться и узнать более подробно. Так, дякую ему.